Всем доброе утро! Так, сегодня у меня день начался замечательно, я уже всех покормила. Сейчас помыла емкость, я ее заберу на квартиру. И у меня куча посуды. Но, знаете что, я ни капельки не расстроена. Мочалку я бросила, ну не важно. Сейчас я буду мыть. Вот так. Открываю краник. Я не знаю, я Антону вчера целый день говорила. Спасибо, спасибо. Короче, я такая довольная, что у меня теперь есть вот это все, что я могу себе позволить вот так стоять мыть. Это просто волшебно. Я не знаю. Наш дом скоро, я не знаю, превратится точно в особняк. Я ни капельки не сомневаюсь. Сегодня мы, знаете что, Антоха косит траву, потому что безумно она подрастает у нас очень быстро, так как газончик свеженький, посеянный. Я мою посуду, и сегодня мы посвятим день как бы саду, огороду, потому что во время ремонта мы немножечко его подзабросили. Надо все вернуть, как и было. Ну все, я все помыла, разложила и иду тяпать. Одела буцефалы, в шлепках неудобно мне полоть. Также покажу. Ну, вчера мы с Антохой опустили вот так, как сказали нам подписчики, убрали эти бревна. Ну да, так вроде симпатичнее. А то мне вчера присылали немножечко больше лейку, и тут очень много выходит. У нас не так много, из-за этого я подумала, ну что будет не очень. Но на самом деле все супер. Так что вот так вот. Петуньи что-то вот эти, которые я сажала, не знаю, что-то они не пошли, а одна вот пошла. Я ей в тенечек поставила, наверное, и эту тоже в тенечек немножечко поставлю. А ты что сидишь? Відпочиваешь? Ага. А Антоха уже даже доквашивает. Вот так у него там получается. За прудом немножечко осталось. А моя вот эта хата, фиг вам, что огурцы мне давали, очень быстро пошла расти. Они были в 2 раза меньше, а сейчас вот такие большие. Я их уже поподвязывала. У нас, ребята, уже начала цвести картошка. Вон, видите, много цветет. Ну, я уже приготовила свои инструменты и пойду тяпать. Прополка не такая легкая. Меня опять овод укусил. Я не знаю. Это просто какая-то невероятная муха, блин. Тебя кусают оводы? Да полно. Да? Возле пруда особо. Возле пруда очень много. Короче, жарище невероятное. Я прополола и окучила картошку. Ой, Антохину тыкву, огурцы. Осталась морковка. Ну, морковку тяпкой, конечно, не пройдешь, как бы мне хотелось. Там надо посидеть руками повыбирать. Но у меня там муравьи почему-то морковки завелись. А еще и они кусаются. Так что села я, короче, передохнуть. Не знаю, мне такой комментарий прикольный за квас написали, что берешь покупной квас, короче.
оставляешь его открываешь, оставляешь его на солнце, бутылка надувается, он типа как доходит. Потом ставишь в холодильник и пьешь. Очень интересная затея. Он, наверное, потом такой, наверное, алкогольный уже будет, что за руль, наверное, лучше не садиться. Так что я не экспериментирую, и Антоха тоже. Мы сегодня решили сразу с утра заняться садом-огородом, потому что жарко, вымазываешься, чтобы потом поехать покупаться. Вот так вот. И заедем в депо, Антоха, может, арматурную сетку, да, купит? Штукатурная сетка. Штукатурная сетка для плитки. Армирующая сетка. Армирующая сетка. Дюбеля. И когда-то начнет этим заниматься. Когда начнешь? Завтра, наверное, уже. Надо привезти, купить, краску пообдирать немного. Краску мне тоже писали комментарии по поводу краски. Что мы будем делать с краской, которая на стенах? Ну, ничего мы не будем. Антоха топорчиком тюх-тюх-тюх постучит. Никто там, понятно, что очищать ее до скрипа не будет. Знаем, что есть специальная грунтовая смесь, которая можно покрасить, она высохнет и будет такая шероховатая. Ничего делать такого покупать не будем. Обобьем, насечки сделаем. Дюбель, эту арматурную решетку, как она там называется, и плитку. У нас в Украине так простояло, пока мы жили, 7-8 лет. Все было нормально, только там вообще были панели полностью, все. Никаких проблем не было, так что мы даже не будем заморачиваться. Я понимаю, что уже придумали очень много всего, а вы знаете, были деньги и строй. Возможно, это кому-то облегчает жизнь. Антон вчера, когда увидел комментарии по поводу, знаете чего, что скрутки это лучше всего. Он говорит, аллилуйя, говорит, наконец-то, говорит, увидел адекватный комментарий по поводу этого. Вот эти все пластмассовые штучки, новые наворочки, еще что-то, мне кажется, это и приводит к всяким возгораниям, вот честное слово. Потому что сколько брака, а оно ничего не проверится. Ну, как вот эти маленькие. А скрутку скрутил и навеки. Так что ладно. Осталось еще чуть-чуть. Хорошо, что я хоть сделала вчера теплицу. Антоха тоже сидит, загорает, но он без футболки, потому что у него такой смешной загар, я с него уже ухахатываюсь. Я его просто на камеру заставляю одевать футболку. Говорю, что ты ходишь вот это вот. Так что ладно, отдыхаем, пьем квас безалкогольный, не будем на солнце оставлять, хотя можно ради прикола чуть-чуть оставить, посмотреть. И продолжаем работать. Так, я тут немножечко поливаю. Мои огурчики на улице не очень, конечно. Но редиску я убрала. Вот здесь она была. Морковочка, вы посмотрите, какая у меня огромная. А буряк, иди сюда. Я офигела. Вы посмотрите, какой у меня буряк уже размерами. Гляньте. Как на дрожжах, да? Вообще. Так и все такие, гляньте. Они ж по осени собрались, да? Ну да. Это какой там будет? Я не представляю, что лук у меня. Я просто в шоке. Мне еще соседка, там бабушка одна давала ромашки. Так как я здесь больше времени провожу, я уже себе начала сюда садить. Я сюда и лаванду себе посадила. Сейчас ее тоже хочу полить, потому что очень сухо. Так, а у нас еще, знаете, что случилось? Картошку окучила вот здесь. Картошка. Я нашла первого каралатского жука, прикинь. Я не знаю, у нас в Украине тьма тьмущая. Нет. Некоторые люди тоже жалуются, что да? пропадали куда-то. Пожалуются. Хорошо, говорит, жалуются. Постоянно травили, а сейчас куда они пропали. Так что... Ты выкинула его, да? Да, выкинула. Так что вот так вот. Навела я порядок по возможности. Трава сейчас, солнышко, хорошо, все высыхает. Главное, морковочка красивая. И вот тут у меня ж морковка на ленте была. Она проросла. Я сюда дотыкала бурячок маленький, не этот я не знаю, размеров гигантских. Вылезла морковка на ленте, но позже. У нас дерево упало. Ай, ночью. Не знаю, как это случилось. Вот кусок дерева вот этого старого отвалил. Антон его сейчас уберет, как говорится. Потому что раздражает меня вот это барахло такое валяющее. Так, ребята, еще пишут, обрежь нижние листики. Я их обрезала уже очень-очень давно. У меня уже давно стволы голые во всех помидорах.
На этом кусте бедненьком 9 помидорчиков. Так, очень. Ну, везде у меня оголенные. То я просто так снимаю, и оно, знаете, как, ну, кажется, как будто не оголенное. Но все оголенное. Здесь тоже я срезала. Гляньте, сколько на одном кустике. Зависи у меня. Хоть и они вот в таком состоянии полускрученном, но урожай есть. Это уже не может не радовать. Вот так, усеяна благодать. Вот так. Так. Ну вот и все. Быстро Антоха справился. Не знаю, по осени, когда ремонтом не будем заниматься, наверное, мы его уберем. Если оно в таком аварийном состоянии. Одна труха, она поеденная вся короедами. А я думаю, чи ветер большой был, чи что. Так, ну и сейчас мы переодеваемся и едем домой. Огород у нас в чистейшем состоянии. Репортеры, конечно, приезжали, сказали, что на видео он смотрится гораздо больше. Нет, он у меня очень миниатюрный. Но клумба у меня, конечно, не прополота. Я согласна с этим, но это я оставлю на вечер. У нас тут девчонки в поле ходят готовятся к сегодняшнему празднику. Собирают цветочки. А я лентяйка. Красивые, они желтые нашли. Молодцы. Опять все уселись, все уставшие. Ну и я в том числе в галошах. Антон говорит, в ногах не жарко. Я говорю, нет, зато чисто. Все. Настроился? Антоха сейчас сказал, молоко попьет еще. Ты будешь кушать? Я? Да. Кирилл научился. Давай. Будешь? Кирилл научился надувать шарики. Надуй. То он не умел. А Диана прислала столько жвачек, что теперь... Хочешь, не хочешь, научиться. Так же просто скучно жевать. Так что все. Как ты говоришь, бьем кружки и уходим или как? Бьем посуду и уходим. Ну вот мы точно так же бьем посуду и уходим. У нас безумно красиво, ребята. Я не знаю. Покошено. Цветы. Между прочим. Короче, у нас вот эти два фонарика заряжаются. Ну, как-то солнце на них попадает. А вот этот третий, он под крышей. Тут все в деревьях это. И он у нас вчера прогорел часик, да, наверное? И потух. Не знаю, куда его. Может, сюда вынести его, на эту сторону. Один повесить. Типа два тут. Ну, не заряжай. Между окнами. Ну, давай. Да, наверное, так мы и сделаем с Антохой. Между окнами вот тут повесим. Чтоб на клумбу, да, мою освещала? Да. Так что, ну, да, как-то мы сильно высоко задрали. Ну, просто я видела... Еще есть другие, которые ставят посередине, но они типа и вверх, и вниз светят, и они к проводке, походу, подключаются. Завозим всю аппаратуру. Все, перевесили мы фонарик. Теперь он будет здесь. Как раз хорошо будет, как раз этот весь угол с дороги будет как бы освещаться. Окей. Супер. А то у меня и так там малой говорит, как... Я не знаю, все, говорит, ты возле своей качели, ставишь все возле своей качели. Ну, ничего страшного. Все, по машинам, как говорится. Ну все, помылись, покупались, переодела я платье розовое под сумку. И мы уже выдвигаемся на дом. Депо закрыто. Конечно, мы немножечко расстроились, так как... Тепло на улице. Ну, Антоха говорит, ничего страшного. Найдет какую-то другую работу, которую отлаживал. Так что все, поехали с нами обратно. Так, на заправочку заехали. Бензин сейчас по евро 73,7. Теперь можно ехать дальше. Пока мы в Екапелсе решили заехать в Межапарк, посмотреть, купаются ли люди уже. Да, ребята, у нас уже люди полным-полно. Ну, как полным-полно? Ну, есть, загорают и купаются. И вообще прям в шоке. Вообще, сейчас мы тоже хотим попробовать пойти в водичку, посмотреть вообще, как она там. Красиво здесь в Екапелсе, в Межапарке, безумно. Мне очень нравится.
Идем мы деловые. Сейчас попробую водичку. Ой, вода такая еще чистая. Обалдеть. Просто. Ой, они сильно холодная. Так это уже вечер. Ой, хорошая. Я думаю, как они купаются, когда жара. Хорошо. Не холодная. Антон бы после рабочего трудового дня точно бы занырнул бы. Мне кажется, ты ночные ванны принимал в холодной воде. Иди в шлепках, помоешь как раз. Он выбежал в этих в шлепках с дома. Он сегодня какое-то мороженое такое купил интересное. Оно в виде... А ты можешь достать одну штучку показать? Оно в виде таких шариков прикольных. И с них можно делать коктейли даже. Вон какие. Классно, прикольные, короче. И пломбир, и, ну, типа, и лед замороженный. Так что все. А сколько сейчас время? А время уже 6:30, ребята. Но все равно люди есть. Такая красота. Антон, все? Ножки помочил? В труду и обороне, да? У нас даже что-то на пляжу построили. Я даже не знаю, что это будет. Там построили, тоже я показывала. Теперь здесь на пляже. Может, какой-то магазинчик откроется. Ну и вот, наконец-то мы уже приезжаем. Да, как мои говорят, мы едем домой. Они называют это дома. Я ищу всю съемную квартиру. Знаете, типа, все, поехали домой. Кирюха мне уже отвечает, мы и так дома. Все, малой побежал. Ой, купили пиццу. Сейчас попробую ее в аэрогриле сделать. Никогда не делала. Сейчас поставлю ее в аэрогриль, разогрею. Ребенок не терпится. Поместилась. Я думала, не поместится. Все, Кирюнька, закрывай. О, давай, нажимай. Включить. Так, ну не выключилось. Не, включи. Вот. А, выключилось. Клацай на И пиццу. что? И пуск. Где пуш? Вот это. Это? Все. 8 минут, и пицца твоя будет готова. Так что теперь ты сам сможешь себе готовить, кушать. Модель. Покупался, счастливый, довольный. Патлы отращивает, не дает подстригаться вообще. Угу. Вот такая красота получилась. И что интересно, тесто мягкое. Обычно после духовки у меня жесткое тесто, а тут очень мягкое получилось в аэрогриле. Он прям он сжимается. Так, Антоха меняет лампочки одного цвета, делает красивый, как говорит, северное сияние. А то времени находилось, сегодня у него очень много свободного времени. А еще у меня, знаете, что? Ой, даже еще букет в целости и сохранности. Конечно, пиончики уже вянут, но мне еще жалко выкидывать. После лиго выкинем. У меня Кирюха вырос покупаться, а плавки маленькие. Заехали в Риме, купили плавки. А то те маленькие на него. Ой, я уже переоделась, как говорится, в домашний вид. Вот так вот. Достала хлебушек вот этот черненький. И что? Агрис рыбку нам давал. Буду кушать. Очень вкусно сейчас. Я сюда, мне кажется, только из-за этого и ехала. Антон, говорю, я уже голодная. Буду кушать. Мы до сих пор ее все кушаем. Надо ее докушать. Так, ребята, там пишут, что мы не подвели сразу трубу еще одну. Горячую? Да, на горячую воду. Мы так с Антохой подумали. Нам так понравился маленький бак на съемной квартире, потому что посуду мы моем часто, то кушать готовим, то малыш что скачет. И большой бак постоянно колотит. А мы так прикинули, что мы не сильно много света мотаем, когда этот маленький. Во-первых, малой там ручки помыл чуть-чуть, оно раз, там секунда, и он уже выключается. Мы расстояние, пока сойдет с туалета по трубам, пока сойдет вода холодная. Вот, Антон говорит, пока с труб сойдет вода, это мне сколько, например, выпускать. А малой у нас любит такой любитель выпускать, пока тепленькая пойдет. Так что, и мне нравится, бак все равно в туалете нагреваем, гораздо больше температуры. И как бы мотает, понятно, что он больше. Конечно, мы его не выключаем, он в розетке, но все равно до максимальной температуры, пока догонит ту воду, что мы спустим.
А тут я выставляю самую минимальную температуру, очень маленькую, чтобы еле тепленькая была. И всем все нравится, всем все устраивает. Из-за этого я раньше никогда, да, мы что-то на эти баки не смотрели, как-то не внушали они доверия. Но с появлением на съемной квартире такого бака для нас это... Короче, мы в приоритете выбрали его. Так что, кто кушает, всем приятного аппетита. Ну, и я тоже буду кушать. Это моя, наверное, самая любимая еда. Ну, и, как говорится, после вкусного обеда, чтобы жиром не заплыть, надо покурить, но мы начинаем работать. А ну, повернись, пожалуйста, спиной. Антоха, он сегодня косил, обгорел. И пока время 9 часов вечера, почему бы Антон не придумал не разгрузить вот эту кучу всяких брусов гнилья, которая у нас осталась после того, как мы разбирали стену. Ну, Антон говорит, хотя бы начать. Ну, это дело такое, не знаю, он или будет пилить. Ты их пилить будешь или что? Да хотя бы начать, то гвозди вытянуть, то еще что-то. Выкидывать некоторые хорошие. Дело очень увлекательное. Ну, правда, ну, солит глаза. Такая территория шикарная. Такой дом двухэтажный. Ага. И вот эта куча барахла лежит. Ну, а я долго ж не могу смотреть, пока Антон работает. У меня ж клумба не полотая. Я сейчас ухожу на клумбу полоть. А потом посмотрим, что с этого всего получится, что мы напридумали в 9 вечера. Так, клумбу я потяпала, повыбирала с кирпичей. Ну, наверное, это не очень хорошо была затея. Короче, мне не очень нравится там полоть. Я не знаю. Я вот стою и просто, не знаю, ну, очень тяжело среди них там это. Я так быстренько все там потяпала. Короче, все классно. Ой, все цветет и пахнет, но кирпичи вот эти мне мешают. Я уже Антону говорю, если вырезать вот так полоску и их переложить заново. Он, конечно, надо мной смеется. Ну, не знаю, тяжко их делать. Среди них вот это вот так вот сидеть, выбирать. Это еще где крупный, классно. А мы же сначала вот здесь мелкие собирали. Вот это милюсенький. И вот это каждую вырывать я тут даже не пошла. Вот так Антон как там косилкой мне покосил или что-то, так оно вот такое осталось. И их вообще там не видно. Не знаю. А Антошка вот так вот красиво слаживает. Сразу видно, что он недавно работал на торцовке. Очень хорошо умеет это делать. Сказал, сначала вот так вот все зачищает. От гвоздей там что забивает мелкие гвозди. Что достает. Половина, говорит, на дрова. Ну, а некоторые на всякий случай оставят. Сейчас покажу, какими гвоздями забито раньше было. А ну, на твою руку, чтобы посмотреть размеры. Короче, 180 где-то. Вот так вот. Нет, И это 200. целенькие. Даже не вообще выдираются. Такая крста, да, получается? Ну, допустим, вот раз отторцевать, с той стороны отторцевать. Какой-то 1,20 м куда-то может пойти. Хорошее дерево еще. Поэтому дрова. Ну да, вот такие он, конечно, убирает сразу. Я уже зеваю, ребята, простите. Спадки хочется чего-то мне. Так, ну что, не поверите. Земля очень сухая. Я ходила с лейкой, поливала там сегодня, короче. Антоха мне сказал, что размотает мне насос, чтобы я хорошо все полила. Полила даже малину. Спеет красная смородина, но она у нас сразу засыхает. Вот очень обидно и грустно. С крыжовником, конечно, все окей. Все нормально, но он еще тверденький очень. Его еще кушать нельзя. А по поводу голубики, я не знаю. Я же думала, это пустоцветы. А теперь оно вот так вот, короче, округлилось. Антон мне сказал, может, еще что-то и будет. Я говорю, Антон, не знаю. Посмотрим. Он идет. И вообще такая жара сегодня была. Земля так из-за ветра моментально высыхает. Ай, мы еще с Антохой
Короче, у нас есть такая одна идея, я ее немножечко позже озвучу. Ну, какие-то планы. Очень интересно. Я думаю, вам будет интересно с нами. Так, я буду, как обычно, поливать сверху вниз, как мы с Антохой думали. Помидоры просто положу, и они будут... Не, все отлично. Спрашивают меня. Что Антоха думал, что с розетки вытолкнулось, что не работает насос. А потом он вспомнил. Поплавок. Ой, ё-моё. Стою, жду. Сейчас что-то, не знаю. О, пошло что-то. Воздух. Ну где ты? Журчит. Шланг. А сколько он на шлангометров? О, наполняется, я чувствую в руке. Да, мне говорили. Все, теперь я буду поливать. Сейчас полью все малину, все, потому что она вся сухая. Все кустики, все пополиваю. Вода быстро высыхает для комары сразу. У нас малинка, он, между прочим, скоро будет. Не зря дом разбирал. Возле костра так тепло. Тепленько, да? Мы продолжаем работать, и костер горит, и продолжаем работать. Антон, Может, не надо? это я тебе сплела, сиди. Ты самый красивый, ля, какой парень. Ой, а ну улыбнись. Может, не надо? Ля, какой красавчик просто. Ой, ну красота. Да, красота.